В інституті підприємництва стратегія знову змінилося керівництво. Віднедавна виконуючим обов'язки ректора став Ядранський Дмитро Миколаєвич. Наша знімальна група вирішила поспілкуватися з новоспеченим ректором. Ну ви во-первых сьогодні прийшли в дуже удачний день. Сьогодні ровно 21 рік, як стратегія була створена. І поздравляю колектив сьогодні. Я ну, попросив людей потерпіти мене ну, хоча б до 42 двохлеті. Дмитро Миколаевич – выходец из Кривого Рогу. Закончив Криворийский техничный университет и, проработавшие три года на шахте, решил найти себя в чем-то Закончил 2 по специальности экономика предприятий в Криворожском экономическом институте КНЕО. Когда учился там, появилась такая шальная мысль. А почему бы не написать кандидатскую? Но, как это не смешно звучит, я обошел больше 12 аспирантур в которых не хотели меня брать только потому, что я шахтер. Незважаючи на перепони, новообраний ректор захистив докторську роботу та наразі є доктором соціологічних та кандидатом економічних наук. Та окрім ректорства Дмитро Миколаєвич встигає ще й співпрацювати з іншими вузами. Так, да, я співпрацюю з Запоріжжям, но я співпрацюю в більшій степені як вчений. Дело в тому, що я не зовсім как бы, простой преподаватель. Я... председатель докторского специализированного ученого совета по присуждению ученых степеней кандидата и доктора наук по специальности социологии. Что ж, стратегии, новый ректор сповненный оптимизму и бажання працювати. Своими планами на майбутнє он поделился с нашим корреспондентом. Когда я согласился на эту должность, я э, видел несколько задач для себя. Вот э, первая задача, и мы уже сделали первые шаги, я думаю, что у меня будет возможность пригласить, я, по крайней мере, мечтаю пригласить в середине мая губернатора Дмитрия Валерьевича Колесникова на открытие в нашей стратегии сразу двух вещей. Это бизнес-инкубатор и музей но не собираемся плыть по течению. То есть мы собираемся лицензировать две новых специальности. Я не уверен, что мы их успеем лицензировать до набора 2013-2014, но до 2014 мы успеем. Почему и что за специальности? Специальности – социальная работа, потому что на самом деле, как это не… Ну, будем так говорить, нация сегодня стареет. И все больше и больше людей требуют квалифицированной помощи. На профессиональных сотрудников центров территориального обслуживания населения, социальных инспекторов и так далее они учат в Днепропетровской области практически нигде. Вторая специальность, в которой я тоже вижу перспективу, ну, мы сейчас думаем над ней очень серьезно, это дизайн. Ну, может быть, не совсем как бы к месту, не совсем логично, но у нас идет подготовка компьютерщиков. И э, люди умеют писать программы, умеют писать сайты. Э, ну, мы хотим им в пару подготовить еще специалистов, которые смогут эти сайты красиво оформить. Також Зминслит очекувает и выкладательскому складу институту. Адже еще одним завданием ректора – ей підвищення кількості викладачів и с ченными Для стратегии, к сожалению, сейчас вопрос стоит очень жестко. Жестко каким образом? Нужно максимальное количество педагогов в соответствии с современными требованиями Мон молод спорт» э стимулировать получение ученых степеней и ученых званий. Ну, я не могу похвастаться, что на сегодня уже есть эта программа, но я думаю, что года через два, если мы здесь э в этом кабинете встретимся, то я смогу сказать, что стратегия 90% преподавателей стратегии имеют ученые степени и ученые звания. Тож, оптимизму и веры у светлое майбутнє стратегии новому керівництву додавати не доводится. А для тех, кто іншої думки, у Дмитра Маколаевича завжди є готова відповідь. Я хочу сказать, что те, кто считает, что стратегия закроется или падет жертвой какого-то более крупного вуза, ну, я хочу их расстроить. Мы не сдадимся.